Светлана Чиколаева. Забывайте забывших вас и стирайте из памяти прочно телефон, адрес, цвет их глаз. Пусть сейчас вам и больно очень, но со временем зарастет даже самая сильная рана, перемелется, заживет, лишь оставив на сердце шрамы. Забывайте навеки тех, кто не ценит понятие «дружба», не разделит, кто ваш успех, и руки не подаст, когда нужно. Отпускайте таких людей, пусть своею идут дорогой. Жизнь подарит вам новых друзей, настоящих, а их немного. Забывайте предавших вас, ваша жизнь без них станет лучше, и не в пять, а в десятки раз. Пусть сегодня обида душит, льются слезы из ваших глаз, ноет сердце от этой потери. Забывайте предавших вас, закрывайте за ними двери.